Здравствуйте. Вечерний эфир на ТНВ продолжает программа «Вызов 112». В студии Матвей Опросин. Сегодня мы покажем, как в Казани подрались две компании иностранцев и кто применил силу в отношении полицейского. Расскажем, как отец взялся за нож, когда поругался с сыном, и чем это закончилось. Сейчас скоро выйдем пострадавшим, потом выйдете, зайдете отдельно. Также в этом выпуске эвакуация больших грузов с улиц. Машины все время здесь стоят. Когда даже дорогу переходишь, они мешают. И кража букета прямо из рук продавца. Все это прямо сейчас. Иностранные студенты подрались сегодня в Казани. Все произошло на улице Гвардейская. Здесь у здания одного из учебных заведений произошла потасовка между двумя группами иностранных граждан. Как сообщает Следственный комитет, прибывшие на место сотрудники полиции пресекли действия нарушителей. Однако один из них применил насилие в отношении полицейского и оттолкнул его от себя. По данному факту возбуждено уголовное дело по статье «Причинение насилия в отношении представителя власти». Все участники драки задержаны. Выявляются и выясняются причины произошедшего. Прибывшие на место сотрудники полиции пресекли противоправные действия, однако один из иностранцев применил насилие в отношении полицейского, схватив его за форму и толкнув в грудь. По данному факту следователям возбуждено уголовное дело. В Казани 31-летний мужчина получил ножевое ранение после ссоры с отцом. Все произошло в одной из квартир 35-го дома по улице Бондаренко. Пострадавший сам вызвал экстренные службы. Его доставили в больницу, а папу в полицию. Увидев журналистов, задержанный спрятался за полицейскими, но буквально несколько минут назад он был намного смелее. Стражи порядка на место происшествия вызвал его сын. Он рассказал, в квартире поругались с отцом, и последний схватился за нож. Мужчина пытался вырвать из рук папы холодное оружие, но получил ранение. Удар пришелся в левую кисть. Нападавшего застали на месте преступления. Бумага ничего не стоит, просто зайти одет, плевать. Пожалуйста, ребят. Дайте одет. Сейчас скоро выйдем пострадавшим, потом выйдете, зайдете отдельно. Его сына осмотрели медики, перевязали рану и доставили в больницу. Подозреваемый задержан, доставлен в отдел полиции. В отношении него составлен административный материал по статье 20.1 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации «Мелкое хулиганство». От пострадавшего поступило заявление. В настоящее время по данному факту проводится проверка. Пострадавший хочет привлечь своего отца к уголовной ответственности. Сейчас проводится проверка, по результатам которой будет решаться вопрос о возбуждении уголовного дела. А пока задержанный ждет суда по административному правонарушению. Ему грозит штраф до 1000 рублей или арест до 15 суток. Нафиса Минязова, вызов 112. 64-летний мужчина выпал из окна 4-го этажа на улице Мавлютова в Казани. На место экстренно прибыли медики и госпитализировали его. Соседи рассказали, что пострадавший страдает психическим заболеванием и предположили, что шагнул с высоты он на землю из-за очередного приступа. Нетрезвый водитель устроил смертельную аварию на трассе в Дрожжановском районе. Недалеко от села Большая Окса столкнулись 3 автомобиля. Как установили автоинспекторы, водитель Нивы выпил перед тем, как сесть за руль, и на служебной машине решил обогнать трактор «Амкадор». Однако не справился с управлением и протаранил его. После этого внедорожник отбросил на встречную полосу прямо на грузовик. В результате пассажирка Нивы скончалась на месте. Второй пассажир вместе с предполагаемым виновником ДТП были госпитализированы. За 10 месяцев этого года по вине пьяных водителей погибли 28 человек, 202 получили травмы. По факту очередной трагедии прокуратура ведет проверку. По предварительной информации, водитель автомобиля ВАЗ-2121 «Нива», будучи в состоянии алкогольного опьянения, двигался со стороны села Большая Окса в сторону села Старое Дрожжаное. При этом он нарушил правила обгона, не выбрав безопасную дистанцию и интервал. Организована проверка для установления причин и обстоятельств случившегося.
Toyota Hilux перевернулась на крышу после столкновения с Toyota Camry. Авария произошла в Казани на пересечении улиц Вишневского и Достоевского. Разбитые автомобили в самый час пик собрали огромную пробку. Как рассказали очевидцы, легковушка поворачивала направо на разрешающий сигнал светофора с улицы Достоевского, а пикап ехал с Вишневского на красный и вылетел в правое крыло Toyota Camry. В аварии никто не пострадал. На место прибыли автоинспекторы. После заполнения протокола перевертыш поставили на колеса. В Казани автомобилю Kia понадобилась помощь эвакуатора после столкновения с Мерседесом. Как рассказали участники аварии, водитель последнего поворачивал с улицы Болотникова на Фрунзе, но не уступил дорогу корейской иномарке и протаранил ее правое колесо. К счастью, люди не пострадали. Водители нарисовали схемы и поехали в центр оформления ДТП. Сотрудниками Управления Федеральной службы безопасности по Татарстану на этой неделе задержан казанец, который в запрещенной социальной сети публиковал видео с призывом к участию в террористической деятельности. Они были в открытом доступе. В отношении мужчины возбудили уголовное дело по статье «Публичные призывы к осуществлению террористической деятельности, публичное оправдание терроризма или его пропаганда». В случае доказанной вины ему может грозить до 7 лет лишения свободы. Сегодня в Казани впервые прошел рейд «Грузовой эвакуатор». Проверяли большегрузы, припаркованные на автобусной полосе. Несколько месяцев от местных жителей поступали жалобы. Фуры мешают движению рейсовых автобусов и усложняют выезд со дворов, что приводит к авариям. Сегодня несколько нарушителей отправились на штрафстоянку. Машины все время здесь стоят. Когда даже вот дорогу переходишь, они мешают. Проезжая часть по улице Глушко превратилась в парковку для грузовых машин. Улица Глушко – магистральная Тыныш, граничит с частным сектором. Как говорят жители, большинство водителей, чтобы не заезжать в поселки, паркуются вдоль трасс. Незаконная стоянка мешает общественному транспорту и пешеходам. Местные жители бьют тревогу с начала года. Особенно, когда зимой они стоят, вот тоже, убирают снег. За счет того, что машины все время стоят и снег не убирается, естественно, дороги остаются нечищенные. Я выезжаю каждое утро на работу, я не могу выехать, но не только я, и все, кто живет вот в этих домах. Почему? Потому что грузовые машины, которые стоят, меняют видимость, то есть выехать без происшествий практически не получается. Это всегда закрывает обзор, невозможно выехать нормально. То есть такие, я даже в ситуацию попадал, можно сказать, в аварийную. Даже никакие штрафы не пишут вот этим большим машинам, они ставят эти крупномеры и полностью закрывают обзор. Сегодня сюда приехали представители госавтоинспекции. Рейд назвали «Грузовой эвакуатор». Фуры мешают движению общественного транспорта и создают аварийные ситуации. По этой улице проходят маршруты 3-го троллейбуса и 18-го автобуса. Вся улица Глушко запаркована машинами и большегрузами. То есть к чему это приводит? Автобусная полоса предназначена для движения автобуса. Здесь проходит один из популярных маршрутов номер 18. Автобус не может заехать на автобусную полосу и выезжать и объезжать, лавировать между этими машинами, что приводит к нарушению графика движения. Пассажиры ждут автобус на остановке, а он из-за этого приходит с опозданием. Знак, запрещающий парковку на этом участке, ситуацию не спасает. Водители игнорируют правила дорожного движения. Штраф за нарушение – 1000 рублей. Эту 2-тонную «Газель» сейчас грузят на эвакуатор. Процесс осложняется габаритами и массой большегрузов. С оформлением протокола нужно более 2 часов на одну машину. Их отправляют на спецстоянку. Владельцам предстоит выплатить не только штраф, но и компенсировать расходы за вывоз и хранение транспорта. Арина Тыринова, Рамзиль Гарипов, вызов 112. 21-летний мужчина пытался впечатлить даму сердца и украл букет цветов. В полицию обратилась сотрудница одного из магазинов в Казани и предоставила съемки с камер видеонаблюдения. На кадрах видно, как парень заходит в торговое помещение, на входе берет плюшевого медведя и несет на кассу. Там общается с флористом, а потом резко вырывает из ее рук букет и выбегает на улицу. Женщина пыталась догнать вора, но не смогла. Полицейские задержали злоумышленника в тот же день на улице Чапаева. Оказалось, что у него уже были проблемы с законом, ранее он судим. В этот раз сумма ущерба составила 4000 рублей, задержанному грозит уголовная ответственность. И это все, о чем сегодня мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщать нам по телефону 570 50 50 или на мобильный 8 9869 112 112. Также мы доступны и в социальных сетях. Присылайте видео, снятое вами. В студии был Матвей Опросин. До встречи и не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.